Так, ну что, возвращаемся к головке, к стукам дефектовки. Разобрал я головку, вытянул направляшки. Значит, визуально критичного ничего нету. Такого прям прорыва газов. Единственное, что не знаю почему, как вот это вот получилось. То есть седло черное, соответственно, не было примыкания никакого. Ну, может быть, это из-за того, что при работе закидывало маслом и уходило все во впуск. И поэтому отложение такое, нагар. Вот, потому что я проверял головку, проливал, все было нормально. Значит, клапана, выпуск с направляющей, впуск. Сейчас. Впуск. Ну, соответственно, кромка клапана тоже, она вся засрана. Вот. Значит, выпрессовал направляющие, замерил. Значит, это вазовские направляющие, диаметр направляшек стандартный, там 14,06, по-моему, 14,05 я промерил своим микрометром, 14,06 у меня получилось. Нутрометром замерил посадочные места под направляющие. И что оказалось? Значит, оказалось на выпуске эллипсность вот этого отверстия до 9 соток доходила эллипсность. То есть разница между одной плоскостью, которую я замерял, и другое. Здесь на впуске чуть-чуть получше, но тоже там 6-7 соток. Соответственно, как вариант, вот из-за этой эллипсности, а это достаточно серьезная эллипсность для направляшек, для посадочного места, могло просачиваться масло. Раз, плюс был натяг на выпуске вообще очень слабый, там практически по нулям, там 2-3 сотки. Тоже сыграла свою роль. Вот. Ну, вот здесь вот не смотрите, это у меня головка треснула, краешек, и такой быстрый ремонт был. И, кстати, как вариант, может, кому-то интересно будет на... сейчас покажу. Холодная сварка. Вот такого плана. Вот, прям вообще шикарно держит. Тут серьезная трещина была. Такая. Единственное, я подложил пятаки, чтобы не выдавливало. А так все четко работало. Короче, вот. Я думаю, проблема все-таки в посадочных местах направляшек. Сами направляшки в хорошем состоянии. Люфтов как таковых на клапане нет. Сделано здесь все в допусках. Единственное, что не было у меня вот такого вот прибора, нутрометра, и все вот это вот делалось на глаз. Соответственно, не было возможности промерить внутрянку. Но сейчас, в принципе, это я все сделал. И понятно, что с такой эллипсностью работать не будет. Нам трещина небольшая, но она не глубокая. Вот, значит, по головке понятно. Теория, но я думаю, все-таки из-за неправильной обработки посадочного места под направляющие перло масло. Еще раз повторюсь, нагар на выпуске он образовался потом, потому что я 2 раза голову снимал и 2 раза вынимал клапана. Первый раз я проехал там 100 километров, наверное, нагара вообще не было, то есть было все плотненькое. Из-за того, что поступало масло в камеру, все это, соответственно, выходило через выпуск, и вот здесь оно накапливалось. Соответственно, и такие же вкрапления масляные, сейчас покажу, на впуске. Но здесь чуть-чуть поменьше, вообще поменьше, потому что здесь все-таки впуск. Здесь задувало, а сюда выдувало. Поэтому здесь не отложилось сильно.
Все, здесь понятно. Значит, переходим к другой теме. Я уже говорил, что заказал себе клапана, поставил каталожные номера, кому будет интересно, я скину. Значит, вот так это все выглядит. Все притерлось, все красиво. Все-таки есть разница в импортных клапанах, импортных комплектующих. По пружинам стал вопрос. Многие ставят две пружины от восьмерки. Ну, соответственно, комплект тарелочка, сухари. И вопрос стал по пружине. Многие ставят две пружины восьмерочные. Значит, кто-то измеряет, даже умудряется измерить сжатие этой пружины, сколько в килограммах это все дело сжимается. Я поставил одну пружину. Почему? Потому что разница, даже вот если просто, ну я сейчас так как бы для примера, просто надавливать руками на эту пружину, на одну восьмерочную, и надавливать на собранный клапан с родными пружинами, с двумя, разница будет ощутимая. Восьмерочные жестче. Даже одна восьмерочная пружина жестче, чем две пружины днепровские. Ну, как правило, из того набора, что имеется, а китайские пружины заказывать я не вижу большого смысла. Поэтому было принято решение поставить по одной пружине. Здесь и здесь это наружные пружины. Еще этот проверенный метод. То есть у меня уже есть один Днепр одиночка. Там выполнено именно таким образом. Причем мотор стоит в моторе стоят 79-е поршни. Там выпуск немножко там доработан. То есть он немножко затюнен. Мотоцикл, обороты повышены. И все работает прекрасно. Зависания вообще нет. Соответственно, одной пружины хватает за глаза. Это раз. Два. Если вы поставите две пружины, ну, соответственно, пойдет у вас по пизде, что называется, распредвал, сожрет толкатели, сожрет штанги. Соответственно, повышенная нагрузка на подшипники. Ну и как следствие очень быстрый выход из строя системы газораспределительного механизма. Ни к чему, абсолютно ни к чему. Справляется одна пружина, ставьте смело. Я уже все проверил, ездил, все четко, все нормально. И это плюс-минус будет по усилию, как две днепровские родные пружины. Особенно у многих они ушатанные. Вот, значит, вопрос такой стал по рассухариванию, засухариванию клапанов. Делать самому что-то мне не хотелось. Приобрел я ну, вот такой простецкий рассухариватель. Это от восьмерки, от семерки, пофигу, они все одинаковые. Значит, что было доработано? Вот сюда вот приварен, втулка приварена. Для чего? Для того, чтобы вы ее вот сюда вот одевали, фиксировали болтом. Ну, чуть-чуть сейчас покажу. Примерно вот так вот это все выглядит. Вот таким образом. И все, и давите. Немножко неудобно, но в целом это лучше, чем ничего. Городить какой-то огород я не захотел. Там как бы несложно, там вот такую пластину скобу делают зажимную. Но мне этого вполне хватило. Честно, не вижу смысла, если не занимаетесь ремонтом мотоциклов. Прям каждый день головки не перебираете. Да и если каждый день перебираете, этим тоже вполне удобно работать. Вот такая история. Все, головка собрана. Осталось поправить отверстие. Выточить шпильку сюда. Тут нарезать резьбу больше. Рассверлить дырку, нарезать резьбу. Шпильку закажу у токаря. И буду ставить. Все, вот такая вот. Вот такой вот, во-первых, лайфхак интересный. Ну, не знаю, лайфхак это не лайфхак. Ну и в целом такая вот доработка. По пружинам ставьте по одной, не бойтесь. Потому что информации в интернете куча, и все засирают эфир.
мною опробовано, ездит все отлично. Все, ковыряйте, делайте, катайтесь.